Ну вот мы приехали на дачу. Проехать невозможно, пришлось идти пешком. Для января просто нормальная погода. Идет снег с дождем. Снег мокрый, но чистый. Я могу посмотреть, что все мои радости огородные находятся под белым пушистым снегом. А это чеснок, лук, редиска, морковь, посаженная под зиму. Снега достаточно для того, чтобы укрыть виноград. Накидали снега, укрыли его белой снежной шубой. Погода начинает меняться. Снег идет хлопьями. Если вам понравилось мое видео, не забывайте ставить лайк. Пишите комментарии, а как у вас?